зовут Дмитрий, компания Випсервис e Газ Харьков. И сегодня у нас особенный автомобиль. А, опять мы поставили первый в Украине автомобиль. Вот он. Это Шкода А7, двигатель 1.4 CHPA. Никто еще не поставил ГБО на этот мотор. Это 1.4 с непосредственным впрыском. Вот. А специалисты компании Випсервис e Газ установили. И не просто установили, он реально работает. Прошу под капотку. Итак, в подкапотном пространстве входы А7 у нас установлено газоблонное оборудование завали. Монтаж. Как всегда на высочайшем уровне. Качество топовое. Все в бронегофле. Там норма, шланги, фогумид, газ. Все закреплено на метрических элементах. В лучших традициях от с газ. То есть все сделано четко. По заводу. По мануалу заводу. Управление, далее редуктор. Потом газ у нас подается на фильтр отстойник, MapSense выпадает на, на форсунке. Итак, вот так выглядит подкапотная часть э, от компании Вид Сервис Gas. действительно непосредственно поиск 1 на 4 турма Итак, как будто Сейчас мы рассмотрели, теперь перемещаемся в багаж. Итак, в багажнике Шкоды у нас э, стандартная комплектация, в принципе, для всех автомобилей такого типа. Это Баллон здесь 54 конуса чехольчик, чехольчики от нейпсайлер газ сейчас я продемонстрирую мы ее вынимаем что мы имеем мы имеем полностью доступный багажник никаких проблем вопросов все полностью в вашем распоряжении и баллончик какой прячется на месте запаски. Итак, 54 литра баллончик. Все, едете далеко, положили с собой запаску. Она не так занимает место в багажнике, при этом мы имеем очень много места. Закрываем багажник смотрим на здесь под бункером очень красиво, хорошо сделана. Итак, смотрите, в чем суть. Монтировано в штатную э, э, пластмассовый элемент штатный. То есть крышка открывается, заправили, крышка закрывается, все. Такое общение, что все посмотрено прямо на заводе. И Теперь перемещаемся в салон автомобиля. Так, в салоне автомобиля у нас находится кнопка управления системой. Запускаем. Здесь у нас все как обычно. Это бензин, автомат, переход на газ и уровень. Уровень по мере работает баллона. Режимы по мере нагрева редуктора испарителя. Итак, пошел режим газ. То есть бензин у нас бензин, газ, пошел газ. Все, автомобиль на газе теперь мы выедем на дорогу и покажем, что это не видеомонтаж, а автомобиль реально едет на газе и посмотрим, как же он реально едет в городском режиме. Так что до встречи. Итак, снова здравствуйте. Хотелось бы напомнить, Шкода 1.4 CHPA, 1.4 TSI, непосредственно впрыск турбо, это седьмая Шкода, Первая в Украине с газоблоном оборудованием. Вот. Сейчас мы находимся на дороге, в традиционном нашем месте, чтобы посмотреть реальные динамические характеристики на газе. Итак, у нас режим газ. сказать в целом. Я вообще в шоке от 4 мотора. Я ну вы сами можете наблюдать, какой разгон. Вообще космический. Динамика просто космическая. Мне кажется. Реально космическая динамика. Вот, все-таки интересно, сейчас мы вернемся на позицию. Проедемся тот же отрезок на бензине. И посмотрим, не улучшилась ли динамика. Но я думаю, что так же будет стабильно разгон просто не может даже не что еще. Один на четыре Просто, просто великолепный разгон. Просто супер. Итак, становимся на позицию. На частоте эксперимента. Включаем режим бензин. видели вот вживую, что абсолютно нету никакой разницы в разгоне автомобиля на газе и на бензине. Абсолютно стабильные характеристики, поэтому мы включаем газ, потому что нам надо ехать на газе. Газ мы поставили для того, чтобы экономить каждую минуту, секунду, экономить денежные средства. И уже можем спокойно поехать и осмотреться вообще как автомобиль. В целом, смотрите, 1.4 двигатель, ну космическая динамика просто. Новые технологии идут вперед, не стоят на месте ни секунды, ни минуты. То есть система впрыска типа двигателей, типа турбин дают свои результаты. Какой маленький моторчик, ну, а как вообще едет прекрасно. Также и в со временем вслед за этими технологиями идут и газовые системы. Сейчас очень широкая линейка гамма разных систем газовых, которые именно газобаллонного оборудование которые подходит под разные типы двигателей. Вот здесь у нас стоит оборудование завали, самая последняя прошивка в блоке управления и самый свежий комплект, скажем так, который можно установить вот на этот новый двигатель. Напомню, CHP это новая линейка двигателей, вот этих вот у Шкоды, то есть абсолютно это самый свежий мотор как бы ну, один из свежих который сейчас у него есть и вот он уже на газе э -э, с помощью компании вип сервис газ то есть если вы хотите и думаете о непосредственном впрыске, о покупке либо уже у вас есть деятельность непосредственно прыжка то э -э, перед установкой газоблонного оборудования э -э, позвоните нам приедете к нам в гости в офис э -э, мы посоветуем вам лучший оптимальный комплект и максимально качественно переоборудовать ваш автомобиль, потому что мы сделали больше всех автомобилей, вернее, переоборудовали больше всех автомобилей, чем что-либо с непосредственным впрыском. Доказательство тому, наши многие проекты у нас на нашем видеоканале и на нашем сайте плюс вот такие вот автомобили которые еще никто не переоборудовал а мы уже переоборудовали поэтому еще раз помните когда будете газифицирует свой непосредственный впрыск по VIP-сервис газе. Также под VIP-сервис газ вы получаете трехлетнюю гарантию на газобаллонное оборудование и целостность и сохранность вашего автомобиля на долгие годы и многие тысячи эксплуатации его пробега. Всем большое спасибо.